я, я же, не кричу. Но же не кричу, же не кричу. А на вас, они, шоу, а я а а на, а а на вас не шоу. кричу, а я а вас считаю гражданами а Украины. Вы и мы граждане, вы почему нас не считаете за людей? Я понял, меня пригласили сюда, дайте высказаться, вы же уважаемые люди, вы уважаемые люди, поэтому дайте вы настроение собравшихся. Прошу не провоцировать. А вы, я не собираетесь, собираетесь, вы собираетесь, вы собирались, вам никто не мешал. Ваше мнение уже знают люди по телевидению.

Уважаемые уважаемые товарищи, это, я не этого не хочешь. это я у не тебя Уважаемые товарищи, просто успокоиться. Я в принципе предупреждал, что мы собрались люди Настроение другого Знают, не снимать, власть, поэтому говорит? я просил, не надо, вам не мешали в понедельник, а я вам, вам не ходили не ссылаться. Не, не мешаю, надо не провоцировать обратно. А я пришел сказать. Ты же в школу не изучал не вот я эту историю, пришел ты пришел в школе сказать. изучал. Я пришел сказать, что нам памятник не мешает. Мы его будем защищать вместе с вами. Потому что нам в городе не нужно противостояние. Понимаете ли нет? Вы пришел! Вы Вы пришел! Вы же! Вы же я пришел сказать, что нам памятник не мешает. Это история. Пусть он стоит. Где мы сносим памятник? Где? Покажите, где я один памятник? Я живу в этом городе. Я депутат городского совета. Я представляю территориальную громаду. Я не банду представляю. Если меня банда выбрала, то я бандит. А если меня выбрали такие женщины, как вы, то я их представитель.

кто придет, ты, я, пос я, я не знаю, я расстрелял Я не знаю, что Я не знаю, что это Я не знаю, что это такое. женщины Женщины. Что, Я говорю, что я предлагаю провести нормальные обстановки. Уже был круглый стол. Его показывали по телевидению. Мы знаем уже. Сегодня была объявлена акция, на которую мы откликнулись в защиту памятников. Потому что мы знаем, вот здесь мы не предлагаем, но ваши однопартийцы в других местах предлагают. Поэтому люди так к вам относятся. Николай, Давайте, уважаемые товарищи, я думаю, что результатом собрания должна быть какая-то позиция, которую мы можем отправить от имени собрания. И мы даже ее проголосуем, чтобы видеть, что это мнение большинства. Текст предложен на украинской мове. Для того, чтобы не возникло никаких, знаете ли, сомнений, что кто-то не поймет, о чем мы там написали. Значит, мы Внимання. Ми, жителі міста Лозова, глибоко стурбовані кривавими подіями в Україні, фактами вандалізму, захоплення приміщень органів влади, насильством та знущанням над людьми. Нас обурюють намагання окремих знахабнілих осіб диктувати свою волю. Органам місцевого самоврядування протиправні вимоги демонтувати пам'ятники Леніну пам'ятник Леніну в Лозовій є витвором мистецтва і занесений до відповідного реєстру та статуту міста. Стаття 22 закону України про охорону культурної спадщини визначає. Що пам'ятники забороняються зносити, заміняти, переносити на інші місця. Вимагаємо від керівництва міста і правоохоронних органів забезпечити охорону пам'ятника Леніну від протиправних посягань, притягати до відповідальності осіб, які пошкоджують або руйнують пам'ятки історії та культури. Звернення направити Лозівському міському голові та начальнику міськрайвідділу внутрішніх справ. Ну і надамо засобам інформації. Я прошу все-таки проголосувати. Тих хто підтримує, прошу опустити. Добавте ще туди, Попроти. Давайте порахуємо попроти. Добавте ще туди. Добав, добав. Утримався один приготунок, прийнято звернення, ми їх подамо до відповідних органів. Добавте все, що ми не хочемо в ЄС. ЄС нам не потрібно. Це не тема інша про ЄС. Ні, якраз сьогодні проходить... Сьогодні проходить мікінг в другому по Ми в ЄС не хочемо. Добре, врахуємо думку по поводу ЄС.